Ва, шановні глядачі, сьогодні в ефірі, як завжди, програма після мова. Ми обговорюємо найактуальніші події дня, що минув сьогодні. У Житомирі відбулася незвичайна фотовиставка. Ми вже звикли до фотовиставок пейзажі пейзажів природи поліського краю нашого регіону. Сьогодні ж Житомиряни побачили війну, війну без глянцю. Одначе вона була не такою страшною, як ми всі могли подумати. У нас у гостях легендарний кіборг, офіцер 95-ї окремої ремобільної бригади, особа, яку всі знають, вся Україна і вся Україна пишається вами. Валерій Логінов. Дякую, що завітали. Доброго дня. На самом деле, Я бы хотел избегать слова такое, как легендарный, oh. потому что в первую очередь это ребята, которые с которыми я воевал, это их заслуга. Ну, я думаю, это ваша не только их, но и всей команды, ну, все ж таки, да. все прорабатывают, все Украину. Про выставку. Як з'явилася ідея? Як можна було фотографувати під час бойових дій, коли повсюди обстріли, гради, міномети? Як це робилось? На чим з того, що я фотографую фактично всю свою сознательну життя? У мене вдома на комп'ютері огромніша підбірка фотографій за всю жизнь. Люблю фотографувати свою сім'ю, свою жену. А тут получилось, что тогда, когда нас призвали, я продолжил свое любимое дело. И начал фотографировать ребят с самого момента призыва 11 марта прошлого года. Это был и полигон в начале. Как потом оказалось, на кадрах остались живыми те ребята, которые погибли. Те ребята, которые получили тяжелейшие ранения. Это стало и своего рода историей. Но об этом как-то не задумывалось с самого начала. Точно так же, как когда я приехал в начале сентября в Славянск на передовую базу 95-й бригады, я тоже продолжал заниматься своим любимым делом. Я фотографировал. Это тоже своего рода и форма досуга. И я снимал ребят, Потом мы выехали выполнять задания в районе Донецкого аэропорта. Ну, времени свободного хватает. Война ⁇ это не только стрельба, там, поездки, бои. Нет, это много свободного времени есть. Даже, как вы говорите, вот стрельба, обстрелы. Но обстрел закончился, вышли там на улицу э, или встали с земли. Ну, слава богу, живы. Давайте посмеемся, поулыбаемся. Кто-то начинает рассказывать какой-то анекдот. И, в общем, смеха на войне на самом деле достаточно много mm -hmm. и а необходимо и, и необходимо поддерживать вот это вот хорошее настроение. Mm -hmm. Да, вы знаете, шутки-то разные бывают. Тем более, что армейские шутки они не особо несут какую-то Глибокий смисл, можна сміятися над такими простими віщами. Ну, сміємося. Ну, без гумору, я розумію, там можна з глузду з'їхати. Як ви ще розважаєтеся, окрім от, просто анекдотів, можливо, співаєте, танці, я не знаю, я Нет, бачила танців... і вся Україна бачила ваші відеозвернення. Танців дійсно у нас не було. Ми не танцювали. Ми. Ну, любили готовить. был такой вот интересный момент, он запечатлен на фотографиях. Ну, к сожалению, он не попал на выставку. когда ребята, допустим, в полевых условиях лепили пельмени, вареники даже, скажем так, вот отварили картошку и стояли лепили очень вкусное. все получается на природе, на свежем воздухе, поэтому Такая еда, но ну это просто шикарно. Вот такие моменты тоже были попадается, допустим, вот момент, когда один человек стрижет другого прямо на улице там машинкой. Вот это вот тоже как бы ситуация, которую можно показать людям. Это тоже снимок есть на выставке. Вы показывали побут больше, так? Побуд там был не только побуд. Ну, вы понимаете, что снимать во время боя не дуже зручно, да? Я кажу, потому что я как офицер тоже Стрелял, тоже управлял, тоже давал команды, что-то делал э, как офицер, поэтому мне э, заниматься фотосессией во время боя, ну, времени нет. Э, но бой заканчивался, я снова вытаскивал свой мобильный телефон и фотографировал. Кстати говоря, э, все снимки, сделанные в полях, э, сделаны с обычного. Э, мобильного телефона Highway, китайская торговая марка. Как оказалось, когда ребята, фотографы, занимались подбором фотографий, говорят, замечательная камера. Вот, и там требовалась самая как бы, минимальная работа с фотографией для того, чтобы ее увеличить даже до формата А3. Кроме того, сегодня вот мы поговорили, поступило предложение с Киева. В украинском доме будет выставка открываться буквально 19 числа. И поступило такое экстренное предложение разместить еще фотовыставку там. то там як ви відреагували e, ну, позитивно вапрос був в фінансуванні вапрос фінансів вирішився. – тобто київ побачить e, ваші київ ваше. побачить але в такому скороченому вигляді uh -huh. e, приблизно біля п'ятидесяти робіт там були e, сьогодні на виставку прийшли не тільки житомиряни але й військові побратими ваші як вони реагували згадуючи це все Yeah. Uh, мои побратимы, они не просто пришли, они активно помогали uh, работать с этой фотовыставкой, в частности, uh -huh. uh, конкретно, потому что... Uh, они и непосредственные участники э, моих фотографий. Э, в данном случае фото, эта фотовыставка, она не является как бы моей, э, как автора. Да, я фотографировал, да, я снимал, но я был вместе с ними. И эта фотовыставка – это достояние всей нашей роты медведей. Вот. Медвежата, да, как нас называют. Поэтому эта фотовыставка про них, Про взаємотношення наші в колективі на самом деле замічательні і то ті плити взаємоотношення, яке було, наприклад, у нас на фронті в гражданской житті я такого не встречал. Справжня дружба. Давайте подивимося тоді коротеньке відео, відгук про виставку Сергія Білоуса на прізвисько Грант. Да. Само название выставки говорит за себя, война без глянца. То есть именно не наиграно, это все жизненные моменты, которые происходили у нас, они запечатлены внезапно, никто к этому не готовился. То есть все как на самом деле было. Одну из фотографий, которую я увидел, мне было приятно увидеть, я даже не знал, что есть вообще такая фотография, где мы коллективом можно так сказать, в месте нашего пребывания. Наша бытовуха, то есть можете посмотреть, как на самом деле это было, то есть какой-то частичкой побывать там. ну, каже, що іноді не, не знали, що будуть такі фото присутні, так? Тобто ви і прихованою камерою ходили? Насправді я люблю, як ви кажете, приховану камеру, але прихована камера – це інше. Це є, якщо б я її кудись сунув в одежді, ніхто б не бачив. Насправді я просто фотографував, хлопці були зайняті своїми питаннями, а потім з вот цього вот об'єму практично 2000 фотографій було отобрано около 100 40 робот, які зараз і представлені на фотовиставці. А як ви фільтрували фотографії? Як зрозуміти, що буде цікаво показати людям? Адже ну, дійсно 2000 а 140 лишилося? Ви знаєте, є. Ну, Я дуже так. отношусь к фотографии а, большой доли критики. А, есть фотографии, но ну, которые бы я но ну, не то чтобы не выставлял. Я не видел в них а, какого-то особого отличия. Но ребята, которые занимались отбором фотографий, они сказали, что они просто замечательно, они там должны присутствовать. А, вот. Но есть работы, которые действительно мне очень нравятся, и они на выставке. Можете описать их, там ваши люблю нещитрый снимка еще Ну Люблю не снимка. На мой взгляд, отличная фотография снятый человек из... Я в это время стоял в сгоревшем доме. Это было где-то 5 ноября. Поздно вечером был обстрел по нам. Стреляла самоходная установка 152 мм. К счастью, что-то около 6 или 7 выстрелов пришлось за забор. И забор принял на себя осколки. Один снаряд буквально не долетел до убежища, где находились наши зенитчики, там буквально в пяти метрах. Если бы пять метров, я бы точно бы угодил в их бункер. То есть там бы ребята погибли однозначно. Но этого не произошло, слава богу. И один из снарядов прилетел именно к нам в дом. Вот. Мы в это время уже готовились так, что нас сейчас накроют, потому что стреляли конкретно по нам, по нашей позиции. Потому что мы спокойно сепаратистам жить не давали. Вот. Они решили отплатить нам той же самой монетой. Прилетел снаряд, загорелся дом, обвалился часть фронтона, еще шел минометный обстрел. Что поразило, кстати, ребята сообщили по рации, что мы горим. Вот. И центральный вход из дома у нас был просто завален вот этим фронтоном дома. Если бы не запасной выход, то мы могли бы там просто угореть от дыма и пожара. Кроме того, там, где был пожар, слава богу, за пару дней до этого мы вытащили ящики с боеприпасами, и поэтому взрывов таких не было. Но самое потрясающее это в том, что ребята из соседнего бункера прибежали на помощь для того, для того чтобы нам помочь вытащить Кроме того, на улице стояли АГСы, они тоже находились в зоне пожара и часть боеприпасов. И я приказывал, говорю, не лезьте сюда, идет обстрел, потому что нет ничего важнее, чем человеческая жизнь, но они все равно примчались под вот этим огнем, растащили все боеприпасы, забрали вот эти вот АГСы, и это позволило нам уже эвакуироваться из самого дома. Вот, поэтому ребята, даже несмотря на риск собственной жизни, несмотря на приказ прямой, который я им отдавал, отдал, они его не выполнили и прибежали, помогли. Вот это вот отношение, которое действительно самое ценное на войне. И вот на следующее утро, я стоял внутри этого дома сгоревшего и через коридор сфотографировал человека, который был на улице. Вот он стоял, смотрел. Вот в этом, не знаю, шоке. Я просто поймал этот момент. Он стоит на улице, я в дыму, в, ды в дыму. Вот этот вот проход по коридору на улицу, там светло, а здесь темно. И вот в этой вот стоит этот человек. То есть, на мой взгляд, это действительно потрясающая фотография. Особо, если знать предысторию. Тем более, да, если знать предысторию. Фотографий на самом деле много, но... Также для меня очень ценный снимок. Он вроде бы как для постороннего человека не несет какой-то смысловой особенной нагрузки, потому что, вы знаете, есть дедушки там с бородами, допустим, mm -hmm. и держат на руках внучку, там, которая дергает за бороду. Ну, это обычный снимок, вроде бы казалось. Но на самом деле для меня этот снимок символичен. Потому что я на руках держу годовалую дочку Артура Силко. Он погиб в Песках, и так получилось, что ну, мы с ним познакомились буквально за пару дней до вот этой смерти, тогда, когда мы выезжали из передовой базы в Пески. Я ознакомился с ребятами и, вот, я говорю, а тебя как зовут? Он говорит Артур. Он был наводчиком КПВТ. Ну, у меня сына зовут Артур, и ввиду того, что я самый старый <laughs> в батальоне, я воспринял его как собственного сына. И получилось, что буквально через трое суток я закрывал ему глаза. И знаете, спустя, спустя через два месяца я держу на руках вот этого вот годовалого ребенка. Девочка смеется, зовут ее Кариной. Она смеется, но она отца больше никогда не увидит. Она дергает за бороду вот это вот символ лично то, что он э, погиб, защищая свою страну э, только ради того, что ради будущего своего ребенка. Поэтому, на мой взгляд, вот это тоже снимок, который достоин. Но ну, снимал не я, снимали уже меня другие люди. Так что. Достойный фото. Да. Поворачиваемся а, Что люди писали у книги Ведухи сегодня? Что вы могли почитать? Книгу відгуків я не брав з собою, вона ще залишилася так, на виставці, угу. тому її треба буде читати після, після того, після. як закінчиться виставка. Але люди писали, угу. а передавати своїми словами ну, немає сенсу, бо люди писали від душі, тому треба вивчатися до первоісточнику. Як Тоб, до, почитаємо, тоді почитаємо. А, чому так вийшло, що ваша виставка несе більше я не знаю, позитиву, усміхнені? Зараз зайдеш у мережу інтернат і повсюди е, такі жахливі реалії війни. Там е, кров, е, вибухи, поранення. У вас військові всі усміхнені, у вас е, дуже багато таких чуттєвих емоційних фото. Чому так хотіли донести? Здесь есть несколько причин. Угу. Конечно, выставка называется «Война. Без глянца». Но на самом деле, конечно, мы не можем выставить все фотографии, которые есть потому что все-таки это выставка с некоторым глянцем с некоторым глянцем один из моих принципов при съемке я никогда не снимаю ребят которые погибли никогда не снимал убитых сепаратистов ну для, для чего это это тот негатив который просто не нужен и в памяти он достаточно того, что он остается в памяти. Все вот эти вот ощущения, потому ну, что по погибшим ребятам у меня каждый кадр, он вбит в голову, и я помню вот такие вещи во всех подробностях. Понимаете, зачем мне фотография эта нужна? Ребят я фотографирую только живых, только жизнерадостных или в каких-то моментах. На войне на самом деле много места для хорошего настроения. Поэтому коллектив у нас подобрался просто замечательный с самого начала. И мы всегда поддерживали друг друга. Давайте подумаем в студии видео от від Медведя, который сегодня пришел поддержать вас на выставку. Командироты. Вот этих трутней. Они были вначале трутнями, а потом стали уже воинами. Я их так называл, любя, трутни. Ну, сейчас называю. Мы шутим. Там трутни строятся. Разные впечатления, каждая фотография навивает. Пистолет мой, он там лежит, стечки, я за ним заскучал. А вон там сигареты Винстон, пистолет и мобильник. Это мой пистолет, я по нему чемпион села всех делал по стрельбе. Да. Это уже часть истории, знаете, ну, истории Украины, да, ее становления. Я считаю, что это хорошо, что эта выставка произошла. Ну, я думаю, таких надо больше, чтобы чем больше людей будут понимать, что происходит в стране, может, это будет более адекватная реакция, быстрее мы это все закончим. 90% все на все пофигу по барабану, что люди даже не знают, как еще происходит. И все, многие разочаровываются. Ну, розочаруються в принципі всі, коли приїжджають назад. Да? Тому що там, коли ти там, тобі кажется, тебе вся Україна підтримує. А ти приїжджаєш сюди і розумієш, ти... тебе підтримують реально єдиниці, а ну, останнім по барабану ми почули таке розчарування. Це правда. Дійсно, приїжджаючи сюди, на батьківщину додому, ви бачите, що люди якось не підтримують. Як так? Чому? Вы знаете, люди вообще-то по своей природе бывают очень равнодушные. До тех пор, пока не коснется их лично, они занимают вот эту свою позицию, то, что называется хата с края». Видимо, войны были слишком в далеком прошлом. Война в Афганистане прошла на чужой территории. И люди не понимают, что война, которая идет на их территории, она может докатиться и сюда. Она совсем поруч. Да. На самом деле она даже ближе, чем люди, людям это кажется. Несмотря на то, что там до э, Славянска, там, условно говоря, 800 километров, 900 километров до Донецка, э, война намного ближе. Сейчас... Э, Наши отношения с Россией балансируют на такой грани, которая может перерасти в серьезное столкновение, и тогда мгновенно вся граница от Белоруссии там до Азовского моря, точнее даже уже не до Азовского, а до Крыма и до Приднестровья, может мгновенно вскрыться и начаться боевые действия сразу по всей границе, поэтому принимаю во внимание, что у нас тут до Беларуси очень близко, я не говорю о том, что Батька может там вы, выступить войной против Украины, но по некоторой информации, на территории Беларуси, например, расположено две дивизии Российской Федерации, причем переодетые в белорусскую форму. И, честно говоря, если такая вот война может начаться, то батьку может, могут просто и не спросить. Вот, а просто пойти и поехать. Uh -huh. вот, поэтому война может оказаться в любой момент на нашей территории. И, как я уже говорил неоднократно, скорость горения домов от, ее, от их себестоимости никоим образом не отличается. Все горят с одинаковой скоростью и температурой. Кстати говоря, на выставке есть такие дома и богатые, и бедные, как примеры. От от. Всі в рівних умовах да. під час війни. Чому вам не байдуже було, чому ви один з перших так, опинилися там? Ще в березні 2014. -го? Я, при, я призвався в березні, 11 березня, тому що був небайдужий. Сейчас йде очередная первая годовщина з момента розстрілу Небесной Сотні. Это... Мы тот день, когда проходил марш 100 тысяч, то есть мы люди, которые полностью поддерживаем евроинтеграцию, и тот момент, когда президент Янукович стал президентом, это был действительно днем трагедии, потому что мы уже тогда понимали, что уголовник в любом виде быть президентом страны не может, и шапкой тут не ограничится, шапку будут вместе со шкурой снимать со всего народа, так оно и произошло то вот эти вот последствия мы сейчас черпаем и будем черпать еще дальше и очень долго. Поэтому, когда э, начались вол... вот эти вот движения с Крымом, я четко понял и понимал, что с Россией сейчас будут столкновения. Э, кроме того, чтобы вы понимали, сама идея раскола Украины, она не сиюминутна. Она была заложена заранее, э, потому что э, сама организация ДНР э, была запрограммирована еще в 2009 году, когда ее создали, саму вот эту идею, к ней последовательно шли. И в 2013 году, не знаю, там кто-то обратил внимание или нет, но был ролик от одного из фондов российских, не помню, как он называется, но ролик назывался «Украина-2015». И вот тогда, когда не было еще ну, даже и преддверия Майдана, там было все четко заявлено о том, что э, собираются освобождать Украину от бандеровцев и фашистов. Вот. Э, причем интересно, если вы посмотрите, то сами увидите, что это освобождение по почему-то начиналось с территории именно Луганской области и именно от границы с Россией. Uh -huh. вот. э, поэтому эта война была просто зап запрограммирована и подготовлена. Кстати, есть еще один такой нюанс. Опять-таки, неоднократно российские руководители говорили, что у нас ожидает титанический раскол, это вы все помните, в период Майдана. И что самое главное, самое главное в отношении с России с Украиной, то, что они последовательно шли к вот этому расколу. Понимаете, Януковала если семьи. бы, да, если бы у нас не получилась евроинтеграция, то, имея Януковичем, главнокомандующим вооруженных сил Украины, Россия могла спокойно провести под этим прикрытием провести так называемые референдумы по всей территории Юго-Востока, так называемого Новороссии, створили бы Новороссию и не армия, не народ, уже никто бы не выступал. И вот это был бы действительно титанический раскол Украины. Мы его, к счастью, избежали. Зараз потрібно уникнути ще катастрофи. Чесно, зараз гидко згадувати, що у нас був такий президент. Як ставитися до мобілізації, яка зараз проходить? Призовники готові захищати? Чи, чи зможемо ми дійсно уникнути цієї катастрофи, коли дійдуть? Вы знаете, я не оперирую цифрами, потому что у меня нет доступа до них. Я не с военнослужащий, который имеет там, связи с генеральным штабом. Мне остается только надеяться на это. Надеяться на тех людей, которые воюют сейчас, на тех, которые призываются сейчас. Я знаю, что призыв, он просто необходим, мобилизация необходима. Более того, на мой взгляд, Сейчас, возможно, мы стоим на пороге объявления всеобщей мобилизации. Потому что ситуация по Дебальцеву, как вы все прекрасно знаете, она более чем тревожна. Там идет стрельба. У меня есть данные по некоторым воинским частям, по потерям, но озвучивать я все это не хочу, потому что... Ну, информация как бы для служебного пользования. Но ситуация там действительно сложная. Террористы отримали наказ, будем ценой взятой добавить. Но они получили этот приказ еще заранее, uh -huh. еще до того. Путин пытался получить таким образом для себя определенные преимущества на встрече в Минске. Он их не получил. Ну, как стрельба была, так и идет. И должен сказать, что военнослужащие в период, в период так называемых и мирных переговоров и перемирий несут большие потери. Поэтому для нас, для военных, перемирие это что-то такое, что нам не подходит. Ну, да, не на руку, когда по тебе стреляют, а ты ничего не можешь делать. – Совершенно робить. верно. А, так. А... Давайте вже завершувати. Я знаю, що час у нас вичерпується. Я хочу ще раз нагадати про виставку. Сьогодні наша знімальна група була там. Нашій чарівній журналістці Яні подарували такий ну, плакат з підписами з повагою. Так, від тігра, кількі, гранда. Не вистачає тільки вашого підпису. Я, я дуже вас попрошу для Яны. Она тем, как неимоверно любит Веськовых, наших -таки такие, выхищают Все-таки перед тем, как подписать, я бы хотел сказать большое спасибо э, тем людям, которые действительно помогли нам с организацией выставки. Э, в первую очередь человеку, который профинансировал э, такую возможность. Э, это наш народный депутат Верховной Рады Украины, разумно, Борислав Соломонович. Э, Сережу Григорчука, э, который вдохновил, собственно говоря, на эту идею, и подсказал эту идею, и э, Алексею Лоубягину, э, проработавшему с каждой фотографией э, и, вытяну, и вытянувшему с мобильного телефона максимум, что только можно было сделать. Большое им спасибо. И вам дякуємо, вам в первую очередь за ваш труд. Подписывайтесь уже, <laughs> чтобы я могла Яне занести подарок. Поки ви це робите, нагадаю, що з вами була програма після мова. У нас в гостях був, я не знаю, ви не хочете, щоб я вас дуже великими не словами буду. називала. Але давайте тоді, на мою думку, людина з великої літери, мужня, скромна. Це Валерій Логінов. Запам'ятайте його всі, будь ласка, має аскольд. аскольд, так. Запам'ятайте цю людину. вона... Врятувала, врятувала Україну. Я не знаю, як казати. Врятувала Україну, захищає Україну. Рятую, Дякую, що ви рятую прошу. всі. Я в тому числі. Україна переможе. Дякую. Будемо сподіватися. Слава Дякую, що ви до нас вітали. Слава Україні! Побачимось.